Настюшки дома нема? Да дома, дома что на Настюшки? Дома наша Настюшечка. Дома наша, что мы обмеся в этой хаты. Дякуй, сваточки, дякуй. Нет, примите. Нет, примите. Ой, дякуй, сваточек. Чакалі вы нас тут, чи не чакалі? Калі чакалі, так за стол завіце, а не чакалі, так прагніце. Ой, а як же ж, сваточки, чакалі? Чакай, чакай, заходьте, калі ласка, свату хату. Подякуємо, свато, што просіць у хату. Йо хату, што просіць у хату, нам йод да на гарелку. До вашей тялушки привык. И Бог дал привести нашего бычка до вашей тялушки. Ой, сваточки, хвала Богу, кого шукали, того споткали. Ну что ж, Иванка, иди на свои насточки. Вы ж коли сюда и шли, мой огород топтали? Топтали. А мы злодеев споймали, да и рушниками обвязали, каб усе люди ведали да знали. Нашего свата да хорошая хастерки, як папер, як паперки, стенки, як паперки, пеш его муляваной. Почасти сваточки выпить, а? Ай, как вы думаете? Мы ж годны. Частуй, частуй, сваточка. Дядько, наливай же сватом по полной чарце. Как не казали, что мы скупые. А наша ж горелка. Ой, она ж стародороска, да ще й пруска. Да такую силу мае. Да не заболеть ни головка, да не бячонка, да не селезенка. Ох и мощная ж горелка. Крепко. И где вы такую гнали? У лесе. Вар такую горелку и знакой Рухавской жилить. Вар. Давайте сделаем из Ливины. А что, сваточки? Добро. Берите. Говорила Божашка, чего мне не да не выпьешь? Чего мне не да не выпьешь? Я и сама дорозаюсь. Я и сама дорозаюсь. Поглядите, да переглядите. А я то, чтобы жилося, довелося. О, да еще хотелось. Сваточки, моя ж дочушка, прыгажуня, да не только прыгажуня, да еще же умелица, Рыгорка, так? Я даже у нас и че, и шия, и вышивая. А какие подарунки она вам подрихтовала? Сами побачите. Вот это с чистого льну. Одному дяду! Другую батьку постному! Черное ночи подарок!
подарунки мы пригожие отримали. А теперь же нам цікаво ведать, какое ж приданое ты подрихтовал своей дочурці. А я же кухар уже полный. Свинка да корова так само чакай того часу. А коровка ваша то хоть на 4 заскидывается. А я же сва. А то возьмем до нас две. Так давайте ж поговорим уже про веселье, коли робить веселье. Давайте, давайте. То без... Теперь, я думаю, робить не будем, бо великий ж послуг до великого дня. Ні. А после великого дня у проводу давайте зробим недельку. Згодно. От курки закочуть, я як нанесуть. Коровка розтялилася, буде твороги масло своє. Да й горилочки ще підтиснув. Кабанчика заб'єм. Согласны? У проводу недельку. Згодно. Ми згодні. Ну так і замочиться. На здоров'я, на здоров'я. Ігнатко, на здоров'я. Випій на здоров'я. Як ти мені
Разом.